Еще одна проблемка на барабане сцепления. Вот эта пружинка поджимается вот этой шайбой, а она контруется. Вот здесь вот паз и вот колечко. Но это новое, это старое. Оно вот, это новое колечко на 2 десятки больше. Но проблема в том, что... Вот в чем проблема. Расфигарила вот эту вот шайбу, которая держит пружинку. Выход. Была найдена вот такая штопорная. Как он? Так хер его знает, как она правильно называется. И вот она будет идеально держать. Только ее нужно будет сюда поставить. И она в паз идеально встает. Ну, я думаю, это победа. То есть шайбочка и вот контур шайбы. Но она, правда, вот имеет даже маленький такой люфт. Ну, видите, даже непонятно. Вот он, чик-чик. Но я думаю, никуда она не денется теперь.